Такой Мерседес прям максимально заходит, пацаны. Написано, что-то кто-то нацарапал. Ну, неплохо, да? Пацаны, зайдет он? Зайдет он нам или не зайдет? Ну, в порядочек приведут и будет заходить на уверенном. Ну, это же АМГ, ну серьезный аппарат. Так что, кого заинтересовал, пиши. Кого заинтересовал. Есть нюансики. Ну, бывает, ничего страшного. Это бывает.